Всем здорово! И сегодня я попробую побить мировой рекорд. Ну, вообще, я не уверен, какой это мировой рекорд, я даже не смотрел на самом деле. Но, в общем, лично для себя я сегодня где-нибудь там поставлю галочку. Я сделаю 100-яйцовую яичницу. Для чего? Да я вот хрен его знает, я даже есть ее, наверное, не буду. Выкидывать тоже не буду. Подожду, пока сгниет. Ну, или, может быть, раздам бедным, если мне будет не лень. Ну, то есть себе. Ну, в общем-то, не будем затягивать, сразу же приступим к делу. Так что нажимайте на подписку, также нажимайте на лайк и... Ну и погнали! Для этого видеоролика я купил 100 яиц. Яичница же из 100 яиц, правильно? Но для начала попробуем ее сделать хотя бы из 30 яиц. Потому что я не совсем уверен, что на этот противень поместится 30 яиц. И вы спросите, как ты вообще жарить-то их будешь, эти яйца? Ну, я вряд ли буду это ставить все на плиту. Так что я, скорее всего, буду делать это при помощи горелки. При помощи горелок я буду нагревать противень, а не сами яйца. Ну а для начала противень смазываем маслом, чтобы наши яйки не пригорели. Иначе после этого у меня пригорит не только яйки, но и задница. Ну и, собственно, давайте приступим к изготовлению нашей гигантской яичницы. Разбиваем первое яйцо. Это будет особенность моей яичницы. Все яйца я разобью об голову. Раз. Да ну в задницу! Да я не выдержу столько яиц. Вот это яйцо нужно было брать на Пасху. Оно бы точно выиграло. Да ну нахрен! Козел! Второе яйцо. Ну в задницу, короче, их об голову разбивать, иначе я до конца видеоролика не доживу. Просто обойдемся банальным разбиванием яйца об стол. Погнали! Фу! Вы это видите, ребят? Это так отвратительно. Тут плавает какая-то хренотень, которая похожа на гомункула. Честно говоря, эту хренотень я есть точно не буду, так что я ее уберу отсюда. Ну а потом в конце видеоролика я вам покажу, сколько вот таких вот хренотовин было в 100 яйцах. Фе. Ну что, ребят, мы разбили 20 яиц, и места тут, знаете, еще очень много. Так что яичница из 100 яиц почти что стопудово получится. Показывать весь процесс того, как я буду развивать эти яйца, я не вижу смысла. Так что увидимся после того, как я все это разобью. Ну что, ребят, наконец-то наши яйца поместились в противень, и это выглядит примерно вот так. Даже не примерно, а вот так вот прям. И при этом у меня возник небольшой такой косяк. Белка было чересчур много, что мне пришлось его откачивать в ведро. В противном случае яйца бы просто переваливались бы из противня. Такое себе. Ну а теперь мы приступаем к приготовлению яичницы. И, кстати, зародышей больше не было. Для приготовления нам потребуется горелка, потому что других вариантов я пока что не придумал. И еще одна проблема в том, что я не знаю, что сделать с противнем, чтобы он держался вот так. Так что мне придется ставить этот противень на край стола и снизу все поджаривать горелкой. Не-не-не-не-не-не. Не, что-то очково немного. Хрень какая-то получается. Как вы можете заметить, вот что происходит с яйцами. Яйца постепенно начинают сворачиваться. А теперь попробуем яичницу поготовить сверху. Достаточно красивое зрелище. Ну что ж, ребят, получилась какая-то хрень на самом деле. Я думал, яичница будет выглядеть гораздо красивей. Да, немного не то, что я хотел. Но, к сожалению, других возможностей сделать охренеть какую красивую прекрасную яичницу у меня не было. Но ничего страшного, как говорится, в таких ситуациях помогает майонез. Проверим. Кетчуп, майонез. Всем здорово! Ну, давайте для приличия попробуем, что у нас получилось. Яичница из 100 яиц. В какой руке держит нож и в какой вилку? Ну, в смысле, в какой руке держит мачете, а в какой вилку? Так, вот так. Придерживаем вилкой и разрезаем. Внутри это выглядит примерно вот так. Быть честным, внутри это выглядит гораздо лучше, чем снаружи. Ну, а теперь, как я и говорил, давайте попробуем. Получилось ли приготовить яичницу при помощи горелки или нет? Будем объективны.
ничего необычного. Яичница из 100 яиц на горелке точно такая же, как и обычная яичница. В принципе, если у вас когда-то не будет сковородки, но при этом будет противень, горелка и 100 яиц, то вы можете повторить мой успех. Успех! Зачем, правда? Единственный минус из того, что я сделал, это то, что все же она немножко пригорела. Потому что горелка — это далеко не плита. Ну... В общем-то и все. Какой-то тупой видеоролик сегодня получился. Ну, собственно, сейчас он и заканчивается. Так что я просто-напросто не смею затягивать этот видеоролик. Всем спасибо за просмотр и всем пока.